легкий путь для большинства лидеров и пасторей – это подбирать людей из других церквей, те, которые переходят к ним. А на Западе еще хуже. Вместо того, чтобы взращивать и поднять своего лидера, домашних групп, или своего администратора, или своего зама-пастора, пастора, насколько они знают эти духовные законы, что они дают прямое объявление, газеты или христианские журналы. Требуется зам-пастора, требуется администратор, требуется лидер прославления. Может быть, с каким-то духом придет, кто его знает. Они же их не воспитали. Те, которые делают объявление, что они нуждаются в пасторе, значит, они сами будут контролировать церковь. Значит, ты только наемный. Получается, это уже не призвание, какое-то призвание, а это трудоустройство. Поэтому лучше, чтобы вы сами поднимали, находили лидеров и сами взращивали их. Как найти этих людей? Допустим, у вас 100 человек в церкви, или 10 человек, еще маленькая группа. Как знать, что вот это может быть помощником, или это может быть лидером прославления, или это может быть администратором, или что это может быть кем-то? Как распознать будущих лидеров? Как распознать будущих лидеров или потенциальных лидеров? Это одно из самых важных качеств лидера, самых важных качеств пастора. Умение видеть дары в людях, умение видеть способности и умение распознавать и ставить таких людей. Самый главный принцип – это умение видеть. Видите ли вы у друг друга какие-то потенциалы? Это человек, я вижу, кем ты можешь. Это человек, я вижу, кем может быть. Это человек. Можете ли вы видеть друг друга, кто может стать? Некоторые не видят, а некоторые видят. Это умение видеть и распознать в человеке, в любом человеке, через какое-то время общения, дары и способности и таланты – это важнейший пункт и важнейшее качество. Проблема, которая есть в этом, трудность, которая есть в том, чтобы правильно распознавать людей, то, что чаще всего на поверхности характера и поступка людей больше всего заметны именно их слабости. Даже если ты видишь способность какой-то в человеке, ты начинаешь, тут же он себя выкидает что-то, он что-то сделает, что ты начинаешь видеть его слабости. Поэтому для лидера, опытного лидера, который поднимает и хочет поднимать людей, нужно для себя принять такое решение, что я смотрю не на недостатки, а на положительные качества. Я буду смотреть не на недостатки. Потому что можно любому человеку спотыкаться. И когда вы спотыкаетесь так, или ждете, пока человек перестанет делать какие-то ошибки, или пока он станет чуть не совершенным, к этому времени уже поздно. Вы можете терять человека, вы можете терять возможность. Итак, самый главный принцип взращивания людей – это фокусировать и сосредоточить внимание на поиск жемчужины и золота в человеке. Надо исходить из того, что в каждом человеке есть хорошее что-то, хорошая черта, потому что каждый человек создан по образу и подобию Божьему. Значит, характер Бога, качество Божие есть в каждом человеке, изначально. Но каждый человек становится испорченным и злыми, и негативными, потому что они живут вдали от Бога, от этого оригинального образа, по которому мы созданы. И тем дольше человек живет в разрезе или в расстоянии от Творца, тем больше он удаляется от всех благих качеств, которые у Бога есть. Тем больше он становится плохим, ужасным. Тем больше он приобретает качество мира, к сожалению. Но когда человек начинает наполнять себя Словом Божьим, правильным питанием, и начинает общаться с Богом, и позволяет Богу и Духу Святому менять его, он преображается в образ Бога. Так что каждый человек изначально создан по образу Бога. Изначально. Значит, это образ все равно там есть. Это то же самое, как если кто-то знает, как добывается золото. Нужно омывать и убирать тонны земли, много тонн земли, чтобы найти не то что килограмм, а грамм даже, песчинки золота. Надо очистить, омывать тонны земли. Надо копать, так и в человеке. В зависимости от испорченности человека, в зависимости от того, насколько он наступил, столько грязи надо отмывать. Сколько тонн. Я представляю себе, сколько тонн Богу пришло из моей
Вливать, прежде чем то, что есть, появилось. Я не знаю, сколько тонн Богу пришлось или придется с вас тоже отделить, отмывать земли и грязи, прежде чем вы состоитесь и примете и вернете по образу такого лидера, по образу Бога, который Господь хочет. Поэтому вы должны это понять, братья и сестры. Никогда не думайте, что человек сразу придет, и он будет готов, и на него можно положиться. Нет, надо сначала работать над грязями, над землей, надо тонить, нечистых, неправильных вещей очистить, омыть. Прежде чем мы сможем иметь то качественное золото, сияющее, которое потом будет украшать и жизнь, и Бога, и вас, и церковь. То есть не спешите думать, что человек вот уже готов. Над каждым из нас надо работать постоянно. И не смущайтесь от этих грязей или от этих недостатков, от этих каких-то своего рода плохих качеств, которые у каждого человека есть. Когда вы будете их видеть, знайте, что ничего, процесс идет. Я работаю над этим человеком, и работаем. Но вы должны сосредоточить внимание не на эти недостатки, а сосредоточить внимание на то, чего вы ищете. А что вы ищете? Золото, жемчужины. Но надо не обращать внимание на все остальное, просто искать золото и жемчужины. Пока вы не найдете это жемчужины, не падайте духом. Есть главная идеология, которая должна двигать настоящего лидера. Он должен знать, чтобы человек состоялся, и чтобы получилось лидер из человека, надо вечно работать с ним, надо очень много работы провести. И нельзя ему разочароваться, и нельзя ему отталкивать человека сразу, только потому что он еще не такой. То есть мы должны, исходя из того, что у каждого человека есть что-то хорошее. Мое дело помочь этому человеку обнаружить то хорошее, то положительное, которое у него есть, даже если он сам это не знает, даже если он сам даже не верит в это. Представьте себе, когда вы пришли в церковь, если бы кто-то вам сразу сказал, что вы будете в библейской школе, вот так, вас учили, вы будете готовиться к служению, по-моему, вы бы не поверили сразу, потому что вы в себе знали, какой вы были, что у вас шансов не было в этой жизни. А вот со временем Бог работает над вами, и теперь вы уже скоро начнете над другими работать скоро. Вас всегда было то хорошее, то положительное, которое вы всегда сейчас обнаруживаете только в себе. Значит, я могу быть таким, значит, у меня есть такое качество. Действительно, у вас всегда было. Но в то время, когда дьявол и плоть была и руководила нами, то, конечно, было не видно. И дьявол и грязь это все заблокировали и покрывали. А теперь Бог выявляет эти все качества положительные. Вот так вы должны тоже относиться к людям, которые Бог приведет к вам. Каждый из них может состояться. Каждый из них может стать лидером. Только вы должны помочь им понять, какие специфики, какие склонности дарования у них есть. Кто-то склонен больше к проставлению, кто-то склонен больше к менеджменту, администрации, кто-то склонен к социальной работе. И вы тогда помогаете им и даете им подсказку, что я вижу в тебе, что ты можешь такое делать, ты можешь такое делать, ты можешь такое делать. Он может согласиться с вами, он может не согласиться, но самое главное, чтобы он нашел себя. Это принцип Давида. Откроем книгу Царств, 2 книга Царств, 23 глава, 8 по 13 стихи. Вот имена храбрых у Давида. Ис-Босеф Ахаметянин, главный из трех, он поднял копье свое на 800 человек и поразил их в один раз. По нем Елеазар, сын Дода, сын сына Охахи, из трех храбрых, бывших с Давидом. Тогда они порицанием вызывали филистимлян, собравшихся на войну. Израильтяне вышли против них, и он стал и поражал филистимлян до того, что рука его утомилась и прилипла к мечу. И даровал Господь в тот день великую победу. Народ последовал за ними для того только, чтобы оббирать убитых. За ним Шамма, сын Аги, гараритянин. Когда филистимляне собрались в Фирию, где было поле, засеянное чечевицей, и народ побежал от филистимлян, то он стал среди поля, и сберег его, и поразил филистимлян, и даровал тогда Господь великую победу. Трое сих главных из 30 вождей пошли и вошли во время жатвы к Давиду в пещеру Од-Далам, когда толпы филистимлян стояли в долине Рефаимов. Такие великие люди, такие храбрые. Как вы думаете, откуда можно быть взять таких людей? С неба попадали. И действительно удивительно, как все эти люди могут собраться у одного лидера в одни рука.
Как можно быть столько лидеров, столько способных людей у одного человека? Какими они были? Как раз они были этими грязями, этими неудачниками. Кто помнит, где это написано? 22 глава 1 Царств, 1 по 4. И вышел Давид оттуда и убежал в пещеру Адаламскую, и услышали братья его, и весь дом отца его, и пришли к нему туда. И собрались к нему все притесненные, и все должники, и все огорченные душою. И сделался он начальником над ними, и было с ним около 400 человек. Оттуда пошел Давид в Массифу Моавитскую, и сказал царю Моавитскому: пусть отец мой и мать моя побудут у вас, доколе я не узнаю, что сделает со мною Бог. И привел их к царю Моавитскому, и жили они у него все время, доколе Давид был в онном убежище. Очень тяжелая ситуация этого лидера Давида. Но у всех нас будут такие ситуации, друзья. Когда мы только начинаем церковь, это очень тяжелая ситуация. Некоторые начинают легко, можно и начать легко, то есть вместе с готовыми уже лидерами или готовыми людьми из других церквей, и наслаждаться сейчас. Или наоборот трудиться сейчас, а потом наслаждаться всю жизнь. Лидеры не рождаются, их создают. И если ты сам их создал, взращивал, они останутся тебе верными всегда. А если ты их не создал, они просто прибегали, все. Какое состояние люди приходили к Давиду. И собрались к нему все притесненные, и все должники, и все огорченные душою. И сделался он начальником над ними. И было с ним около 400 человек. Притесненные, должники, и все огорченные душою. Вот так это и есть как раз для вас картина начала церкви. И примерно какие люди придут к вам. Больные, раненые, обремененные. Обычно большинство пасторей, кого я знаю, когда они видят такие люди приходят, они очень огорчаются. Сами начинают в депрессию попадать. И сами начинают жаловаться, что какие-то никакие пришли ко мне. Но я тоже такое делал. Первый день я пришел домой, я не мог спать. Была и обида, и расстройство, и разочарование на Бога. Что, Господи, я молился 3 месяца, постился сколько. Я говорю: Боже, неужели нету нормальных? Ну, приведи учителей, какие-то студенты, концов, ну, молодежь, ну, школьники. Я молился до 3 часов утра, не мог спать, плакал. Я ждал готовых. Может быть, даже не готовы верующие. Хотя бы, чтобы были нормальные из мира, чтобы выглядели, хотя бы приличные. Раньше я тоже видел сдалека, да, я еще не начал церковь. Были 2 движения в основном: слово жизни и новое поколение. Я еще не начал. Я видел особенно слово жизни. Не в Киеве. Какие команды и так далее. Были такие молодые, они поднимались, они ездили, Ульф Экман, Карл Густав и другие. Я думал, ну как молодцы, подняли такие лидеры. Это во все движение. Ну, может быть, 5. Я думал, что это что-то великое. Поверьте Богу, что вы сможете, нас никто не учил этому. Хотя бы вы научены. Вы сможете делать то же самое. Если вы сможете понять, что самое главное, что вы можете делать, это взращивать лидеров, то получится. И никогда не думайте, что уже придут к вам готовыми. Они вот так придут. Обремененные, притесненные, долгами и так далее. Вы должны эти бремя, долги, притеснения, это все эти грязи, которые я говорю. Это все эти мусоры. Вам надо смывать с них это все. Пока вы не докопаете до жемчужины, золота. Тогда они начнут сиять. Да, золото сияет. То она обращает внимание не на себе, а на то, кто его носит. Да, вы делаете их золото. Они потом будут вас прославлять. Он настолько над ними работал, что они стали вот так, как мы читали вторая книга Царств. Стали такими мощными мужьями, что такие подвиги уже делали под ночь, что это невероятно, потому что он сделал их таким. Есть возможность. Все тайны вам даем. То раньше я всегда думал, Бог решил этого помазать, это Бог просто решил этого помазать. Ну, Бог кого-то помазал, вот такое. А потом я понял. Оказывается, это не просто Бог решает. Эти люди, которые стали помазанными и большими, очень хотели, во-первых, а потом они выяснили, узнали какие-то принципы. И жили этими принципами, позволили эти принципы сделать их. И в принципе, это кто бы не знал эти принципы, кто бы не занимался этими принципами, кто бы не исполнял, становится великим. Вот одно, что соединяет великие люди, великих людей. Это все реально. Единственное, что отличает от самых успешных людей в миру, в бизнесе, в церкви, эти люди знают какие-то принципы, которыми они руководствуются, которые они придерживаются дисциплинированно, сильно. Эти принципы делают их. Слово Божье созидает человека. Не просто сам Бог говорит, что ты будешь удачный, ты не будешь удачный, ты будешь... Не. Он лиса приятель. Да всем одинаковые возможности и шанс.
еще если вам повезло встретиться в жизни ключевым человеком, наставником, как нужно вот это воспользоваться и все делать. Проблема людей в том, что они все слушают, принимают и думают, что само собой будет, потому что они это знают. Не бывает в твоей жизни не то, что ты знаешь, а то, что ты практикуешь. Поэтому люди идут учиться, они учатся, они получают знания и никем не становятся. Потому что они ошибочно думают, что это знание их делает успешными или великими. Но на самом деле не. Само знание ничего не делает. Ты будешь такой же, как ты был. А вот упражнять эти знания, практиковать и делать, исполнять это, вот то, что делает человека человеком. Дейл Карнеги, большой человек, один из самых успешных лидеров во всей истории. Он писал книги увещевательские, лидерские такие. Что его сделал знаменитый? Он создал сети бизнеса большие. Он мультимиллионер. И в его организации на него работали 43 миллионера. Обычно миллионеры ни на кого не работают, они ставят, потому что он сделал их миллионерами. Они работали на него будущих миллионеров. Разве это не чудно? Итак, когда эти люди приходят к вам, как обремененные должники, притесненные, никогда не сосредоточьте внимание на их проблем. Помогите им, молитесь за них, знаете, что Бог решит проблему. А внимание вы должны сосредоточить на то золото, сокровище, которое внутри. Это во-первых. Во-вторых, вам надо уметь видеть сквозь видимого. Бог говорил Самуилу об этом. Не остановись на этом, потому что я его отверг. Даже второй брат тоже не выбери, не третий брат, все брат, он говорит, нет. Потому что я смотрю не как человек смотрит. Человек смотрит внешне, а Бог смотрит внутри. Вот как ты смотришь на людей, которые приходят к тебе? Смотрите сквозь видимое и начните. Поэтому я всегда все ободряю. Я никого никогда не отталкиваю от себя. Я постоянно людей. Другая проблема, что люди боятся, наверное, ко мне подходят. Они думают, что я слишком большой. Нет, на самом деле, я всех людей стараюсь поддерживать. Все это подталкивать вверх. Потому что ты не можешь сказать, кто из них оправдает надежду Бога. Потому все надо подряд поднимать. Екклесиаст 2:14, Матфея 15:13. Екклесиаст 2:14. «У мудрого глаза его в голове его, а глупый ходит во тьме. Но узнал я, что одна участь постигает их всех». У мудрого глаза его в голове его, а глупый ходит во тьме. Вы должны иметь ваши глаза не здесь. Вы видите разницу, да? У мудрого глаза не спереди его, не здесь, не в око его, глаза его. Потому что если вы будете только иметь вот такие глаза внешние, вы будете попадать под разные неприятности. Вы будете недооценивать одни, а другие вы будете переоценивать. И если у вас глаза только впереди вот так, вы будете очень много попадать в грех и ошибки. Допустим, вы выйдете на улицу, глаза ваши вы видите, о, такие прекрасные дамы, одеты хорошо, и вы побежали. Потому что вы в это время не думали, глаза не, голове не сработало, что нет. Это человек неверующий, невозрожденный, значит, что-то там смердит обязательно внутри. Вообще-то по жизни нельзя руководствоваться оками. И никакое серьезное решение нельзя принять, потому что вы по глазам видели. Надо обязательно подключить глаза его в голове его. Надо анализировать, надо думать. Это так будет на самом деле, или это только фальшь. Поэтому реклама, бизнес, как реклама, очень процветает сейчас. Знаете, почему реклама процветает как бизнес? Потому что большинство людей вот только так и видят глазами внешними. И они думают, что это и говорит им правду. Они не умные не только у вас, по всему миру. Это и мудрость, мало кто знает. Только Библия. И все принимают решения судьбоносные только на основании зрения. Попадаются здорово. Попадаются. В бизнесе, в личной жизни. Допустим, кто-то мне говорит, я женился на него, или, а он же не пил, когда мы женили, он же не... Но вы не видели это наперед. Но когда глаза в голове его, он сможет видеть, что что-то там будет не так. А он же не гулял в это, когда мы встречались. Ну все, а потом начал гулять. Вот, потому что ты тогда не могла это видеть. Глаза ты видел только глазами, а ты не видел внутренне. Конечно, даже те, которые женаты сейчас или замужем сейчас, у них некоторые люди очень много неприятностей. Связано с тем, что какая-то ошибка была совершена, потому что смотрели, выбирали глазами, а не головой. Да. Проблема в том, что нужно, конечно, воспитать мужчин. Воспитать, не женить, а воспитать. Не женить, а воспитать. Да. Сначала мужество, потом супружество, правильно говорит. Значит, надо сначала воспитать мужиков.
чтобы было достаточно мужества, прежде чем они смогли делать такой шаг. Почему не мы делаем такой шаг? Потому что нет уверенности, и мы чувствуем, что мы еще не достигли этого. Теперь я понял, почему сестры все жалуются. Нельзя начинать брать кого-то свою голову на свой шею, не будучи укорененный сам материально, духовно и эмоционально утвержденным. Надо обязательно сначала быть утвержденным, состояться, прежде чем спешить кого-то взять. И даже то, что человеку 40 лет или 20 лет, еще не значит, что он мужчина. Надо сначала состояться в жизни как мужчина, а потом уже что-то делать. Матфея 15:14. Оставьте их, они слепые вожди слепых, а если слепой ведет слепого, то оба упадут в яму. Лидерам нельзя быть слепым. То есть тот, который ведет других, не должен быть слепой. Тот, который ведет других, должен иметь способность видеть потенциалы в людях, видеть возможности. А так, если он ведет людей и не может видеть и распознавать в них дарование, то эта церковь не идет никуда, она придет никуда. Поэтому вы, как лидер, вы должны уметь видеть, развивать в себе эти способности. Видеть золото, жемчужины в людях, даже когда они приходят с багажом грязи. Первая книга Царств, 14 глава, 52 стих. И была упорная война против филистимлян во все время Саулова. И когда Саул видел какого-либо человека сильного и воинственного, брал его к себе. Следующий принцип, который у вас должен быть. Если вы видите кого-то, то отличите. Очень тяжело найти таких людей. В основном нужно из грязи делать героя. В основном надо из посредного делать лидера. Но бывают случаи, когда попадаются такие незауряды. Если вы найдете кого-то, кто чуть-чуть отличается больше, чем имеет потенциал больше среднестатистический, такого человека надо сразу вам хватать. Это тот принцип, который мы видим у Саула. Вы видели это? Когда он видит кто-то, кто имеет способность, он сразу брал его к себе. Вплоть до того, чтобы платить им деньги. Потому что незаурядник тяжело найти. Надо прихватиться за него. Ценить и сращивать, приблизить. Не надо экспериментировать, что он только что пришел, или еще не знаем, проверку. Нет, надо держать сразу. Самая главная проблема во все времена, везде, в бизнесе и в образовании, это кадры. Кадры. Всегда проблема везде. Лидеры всегда не хватает. Так что научитесь видеть таких людей. Научитесь глазами вашего духовного просматривать и подбирать людей. Первая книга Паралипоменон, 11 глава, 10 по 18 стихи. Давид мог подбирать, поэтому эти люди потом стали его сильными и героями для него. Вот главные из сильных у Давида, которые крепко подвязались с ним в царстве его вместе со всем Израилем, чтобы воцарить его по слову Господне над Израилем. И вот число храбрых, которые были у Давида. Иесваал, сын Ахамини, главный из 30, он поднял копье свое на 300 человек и поразил их в один раз. По нем Елиазар, сын Дода, Ахахиянина, из 3 храбрых. Он был с Давидом в Фаздамине, куда филистимляне собрались на войну. Там часть поля была спасена ячменем, и народ побежал от филистимлян. Но они стали среди поля, сберегли его и поразили филистимлян. И даровал Господь спасение великое. 3 сих главных из 30 вождей зашли на скалу к Давиду в пещеру Адалам, когда стан филистимлян был расположен в долине Рефаимов. Давид тогда был в укрепленном месте, а охранное войско филистимлян было тогда в Вифлееме. И сильно захотелось пить Давиду, и он сказал: кто напоит меня водой из колодезя Вифлеемского, что у ворот? А тогда эти 3 пробились сквозь стан филистимский и почерпнули воды из колодезя Вифлеемского, что у ворот, и взяли, и принесли Давиду. Но Давид не захотел пить ее, и вылил ее во славу Господа. О чем речь идет? Даже те вещи, которые Давид не делал, его сыны потом сделали. Братья и сестры, важно не настолько, сколько вы можете делать, или какая у вас способность. То, что является чертой настоящего лидера, это то, чтобы он мог понять людей под собой, взращивать людей таких, которые смогут делать те вещи, которые он сам потом не сможет, он сам не может делать. Это самые успешные люди. Способность взращивать таких людей, которые сделают такие подвиги, как вы сами не можете делать. Это то, как Давид делал. Важно не то, как я могу делать, сколько я могу делать. Способность человека оценивается, то, как может делать, и что может делать тех людей, кого он поднимает. Если я хорошо проповедую, а поднимаю людей, и никто из них не может проповедовать, значит, все, я неудача. Если я руководитель,
ushu i vedu lude shobe na ushili shota delat da poste na propriate stroi dom a potom poste go da nekto ishi di moja di stroi na she ya plaho ushito takeyes bizes nam nada etik lude ni toka privativ ka kita lideri atake spasobni ka kime shobe anebile ni hujenas bog das wam blagadat shobe eta realizovala z vaše žeze.